Та-та-та-та-та-та. Кипятим чаечек. Сабади, народ. Всем привет. Я все еще нахожусь на границе Лаоса. Сегодня 10-й день. У меня закончились размененные наличные деньги. И сегодня я выписываюсь из отеля. Визу еще не продлили, но еще не вечер. Так что с сегодняшнего дня я снова переезжаю в палатку. Сейчас у меня осталось 20 минут до чекаута. Печу пуэрчик, забираю свои вещи. Благо у меня их немного. Блин, Никитос еще шапку свою забыл. Кстати, да, Никитос уехал. Он уехал когда? Дня 2 назад, наверное. Такие дела. Так что я остался здесь. Еще после того, как Никитос уехал, я немножко приболел. То ли это от плесени в этой комнате, то ли аллергия на пыль. Я не знаю. Так, последний раз взгляните за комнату, которая стоит 200 лаосских кип. Это примерно 700 русских рублей. Грязненькие стены. И я до сих пор не понимаю, почему этот чувак не может купить ведро краски за буквально одну ночь, которую я ему оплачиваю, и привести это место в порядок. Вот это зеркало вообще заслуживает отдельного внимания. Интересно, как нужно в него смотреться? О, по-пацански вот так вот на картах. Последние 10 минут в этом прекрасном жилье, в тепле и тишине. Начну, наверное, с самого начала и расскажу, почему вообще я оказался в такой ситуации на границе Лаоса на такое большое количество дней. Те, кто делали себе самостоятельно визу во Вьетнам, знают, что оформление такой визы занимает примерно 3-5 рабочих дней. Но Вьетнам не сильно далеко ушел от Индии в плане коррупции. И да, возможно, после записи этого видео у меня возникнут какие-то проблемы в дальнейшем. Ну да ладно, я считаю, что это очевидно, а значит, об очевидном нужно открыто и свободно говорить. Потому что сами пограничники нисколько не скрывают то, что они берут взятки. По всей границе распиханы таблички на различных языках, в том числе и на русском, с номерами телефонов пограничников, со всякими разнообразными типами услуг, вроде «заплати $100, и мы сделаем тебе визу за 1 час». Естественно, свою визу и Никитоса я оформлял сам, то есть я заполнял анкету дома и оплачивал ее картой. Так вот, почему же визу Никитосу дали, а мне не дали, да еще и так долго меня мурыжат? Ответ всего один. Они очень в курсе того, что я очень хочу попасть обратно во Вьетнам, потому что я написал им 10 писем с официального сайта в официальной форме, которые они, конечно же, игнорируют. Также я попросил Иисуса позвонить по 3, друзья, номерам иммиграционной службы Вьетнама, чтобы выяснить, а что же такое происходит с моей заявкой и почему ее не одобряют. Ведь никаких правил я совершенно не нарушал. И как уже вы могли догадаться, ни один из 3 номеров не работает. Вы просто не сможете дозвониться в иммиграционную службу Вьетнама. Нет, вы, конечно, можете попробовать, но вряд ли у вас это получится, потому что линии постоянно заняты, либо работает автоответчик. На вьетнамском языке, конечно же. Все для удобства иностранных туристов. То есть они намеренно не одобряют эту заявку, дабы человек немножечко убедился в том, что, наверное, все-таки ему стоило согласиться на услугу визового офицера, сидящего на границе, и сделать эту визу по ускоренной схеме за всего лишь какие-то $100. Они берут за ускоренную визу в 4 раза дороже, чем стоит сама виза. Никитос получил свою визу в течение 5 дней. На данный момент прошло уже 8 дней с момента, как я подгрузил свой штамп в анкету, или 10 дней с момента того, как я пересек границу. То есть мою анкету попросту игнорируют. И несмотря на то, что я пишу всеми возможными способами туда письма, кстати говоря, не все способы работают. Например, один из способов связаться с ними, указанный на сайте, совершенно не работает. При попытке отправить письмо на их почту, вы просто получаете ошибку и сообщение о том, что такой почты не существует. Вот так вот работает иммиграционная служба Вьетнама. С одной стороны, это, конечно же, очень удобно. Имея небольшой запас денег, вы всегда можете проплатить себе визу или еще какие-либо документы. Но что делать людям, у которых нет этих денег? Как им сделать себе 3-месячную визу? Просто рандом, друзья. Либо вам повезло,
либо, как мне, нет. На этом, собственно, история и заканчивается. К слову, я встретил здесь уже несколько иностранцев, которые все как один твердили мне за коррупционную мафиозную схему этой границы, которые местные пограничники даже не стараются скрывать. Все в открытую, берут взятки, если у вас нету налички, то вам просто протягивают QR-код для того, чтобы оплатить с вашего банковского аккаунта. В общем говоря, они готовы на любые способы, чтобы получить свои заветные денежки. Напишите в комментариях, поддерживаете ли вы коррупцию или нет. Ну а я надеюсь, что мне осталось сидеть недолго на этой границе, потому что сегодня вторник, полный рабочий день иммиграционной службы. Возможно, заявку одобрят сегодня, возможно, завтра, а возможно, я буду чалиться здесь целую неделю. Я готов к этому трипу и не собираюсь въезжать обратно во Вьетнам по бесплатной 45-дневной визе, ввиду того, что я уже очень большое количество дней нахожусь в Лаосе, и, так сказать, если я уж начал это дело, нужно доводить его до конца. Надежда, как говорится, умирает последней. Спешить мне некуда. Занятий особо у меня никаких нет, так что спокойно себе сейчас найду место, где буду ночевать. Будем ожидать. Ну что, наружу. 10 утра уже так жарят. Смотрите, это тот самый утиный суп. Вот здесь мы едим. А вот они, те самые утки. Вернее, это гуси. Получается, это гусиный суп. Блин. Как-то даже грустно смотреть на все это. Ведь сегодня они живые, а сегодня вечером я буду их есть. По сусекам помел, собрал лаосские кипы, которые решил оставить в качестве сувенира. И насобирал на порцию риса с курицей. Бон аппетит всем, кто кушает. Солнце. Честно, даже не знаю, что делать, народ. Здесь достаточно скучно, я уже облазил весь этот Нансаван. Небольшой городишко. Особо никаких достопримечательностей нет. Есть несколько баров, есть красивый темпл. И, в принципе, на этом, собственно, все красоты местные заканчиваются. Ну, река есть рядом. Примерно каждый день здесь на границе выглядит очень похожим. Ты просыпаешься, идешь, завтракаешь, затем сидишь, пытаешься придумать, что же здесь можно сделать. В итоге смиряешься с тем, что здесь нехрен делать, и идешь на буддистскую пагоду. Потому что на буддистской пагоде всегда есть чем заняться. Например, просто посидеть, помолчать, позалипать. Вот, кстати, смотрите, какой здесь дом есть. Как вы думаете, кто его построил и кто в нем живет? Выглядит он как будто бы это мэр города, я не знаю. В общем, вот такие вот нансаванские будни, друзья. Иммиграшка закрылась на 2 часа перерыв. 2 часа, представляете, у них обед? 2 часа, чтобы покушать. А потом они снова открываются на пару часов. Вот она, моя родненькая, любимая буддистская пагода. Красивая, ухоженная, чистенькая. Изначально мы с Никитосом планировали приехать именно сюда и встать здесь с палатками. Но потом встретили Атилу. Атила сказал нам, вот, типа, самый дешевый крутой отель. Ну и, короче говоря, мы сняли этот отельчик, помылись, в тепле поспали. Ну и, короче, комфорт подзасосал обратно, пока не высосал все деньги. Снова не сказал, чувак, у тебя есть палатка, пиндуй-ка ты, ищи себе ночлег где-нибудь в более природном месте, без пыльных стен и грязных занавесок. Да, здесь как всегда. Chill. Релакс. Даже думать ни о чем не хочется. Вот этот Будда меня всегда смешил. Какие губки. Сижу под этим деревом акации с такими стручками. Природные музыкальные инструменты валяются прямо под ногами. Солнце поджаривает, ситуация с визой все так же. Здесь настолько хорошо, что весь день проходит просто вот так, раз, и уже вечер. Так что сегодня я отсюда пораньше сваливаю. Сейчас посмотрим, как здесь обстоят дела. Я сначала подумал, ну типа, если я поставлю палатку, я поставлю ее возле монастыря, и вот сзади решил обойти, и вот на такое наткнулся. Просто
помойка. Вроде симпатично, но так грязно. Смотрите, какая огромная длиннющая лодка. Это что вообще за пирога такая? Почему она здесь стоит? Мне кажется, она метров 15 в длину. Какая-то спортивная лодка для гребли. Ого. На такой бы поплавать было интересно. То, что вот присмотритесь. Вот эти столбы стоят вроде как ровно, а на фоне этих столбов весь вот этот фундамент, он как-то наискось стоит. Или мне кажется? Да не кажется, смотрите. Просто наискось кривой фундамент. Они его специально, что ли, так строят? Непонятно. А вот здесь уже немножко поприятнее, как-то поприличнее. В целом даже видно, что можно воткнуть палаточку куда-нибудь сюда. Вариантов-то не сильно много. Опять в леса идти, в надежде, что кошмарить не начнут деловодские гуки. Либо остановиться все-таки вот здесь и не париться. Вряд ли я кого-то напрягу, если поставлю здесь вечером свою палатку. Здесь вон даже у кого-то гамак висит, кто-то чилит. Да, все-таки я признаю это место, несмотря на то, что здесь грязненько. Наверное, сегодня я здесь посплю. Классный плацдарм. Прямо здесь. И сейчас можно поспать. Через кирпичи проросли папоротники. Офигеть. Я помню, когда-то мне не было пофиг на это. И с детства все время и мама, и бабушка, типа, как-то прививали эту аккуратность, и то, что береги одежду, вот, чтобы чистенькая была. А сейчас я вообще не понимаю, зачем это нужно. Есть у меня вот одежда. И вот эта вот, которая на мне одежда, это единственная одежда, которая у меня в жизни есть. У меня еще дома там может быть пару футболок каких-то есть или рубашка. Несмотря на то, что это моя единственная одежда, я как-то не парюсь, что я могу ее испачкать или она где-то там порвется. И, в общем, когда вот так вот могу где-то лечь, прилечь, присесть на землю, хоть у мусорки, хоть где, и мне это как-то счастье, что ли, добавляет. Спокойствие. В этот момент я даже понимаю немного бездомных людей, у которых нету и дома, куда пойти, и ключа, чтобы закрыть дверь. И вот и появляется такая как бы мнимая, но свобода. Делай, что хочешь, спи, где хочешь, и не парься. Я не то чтобы приверженец жить так и постоянно, но мне нравится позволять себе такое иногда. И самое главное, не испытывать чувство брезгливости. Вообще, тупейшее чувство брезгливости. А я на самом деле очень брезгливый человек был. В детстве, я помню, если кто-то там моей ложкой поел, я после этого даже и есть не стал бы. А сейчас вообще пофигу. Мне кажется, я могу и после бомжа ложку взять и поесть, если я буду голоден. Абсолютно без разницы как-то стало. О, ничего себе философия поперла, какая жизненная. Вот это называется под Буддой прилег, друзья. Это я только на 5 минуточек прилег. Интересно, что же ночью будет. Ах, ну что ж еще делать? Смотрите, я нашел здесь среди мусора целую упаковку буддийских благовоний. Сейчас разолью себе плотненько заварившийся пуэрчик. Зажгу благовошечку. И как отдохну. Знаете, в Индии говорят, нельзя задувать благовония. Надо, чтобы они сами потухли. Какой бред вообще. Я всегда думал, что? Почему нельзя задувать? Да как угодно вообще. Хочешь задувай, хочешь заливай. Что хочешь вообще делай. Все нормально будет. Она придумывает каких-то правил. Духом там что-то не нравится или еще что-то. Да всем пофигу вообще. Да если бы я был духом, мне вообще было бы пофигу. Вообще, делай, что хочешь. Братан. Не парься. О, нефтяночка пошла. И вот лежу я здесь, под огромным Буддой, где-то на границе Лаоса и Вьетнама. Каменная громада его статуи возвышается надо мной, молчаливая, как само время, а вокруг джунгли, влажный шепот листвы, далекие крики птиц и небо. Я не взял с собой палатку, просто лег на землю, подложив под голову рюкзак, и смотрю в эту бесконечность. Зачем? Почему я здесь?
И почему вообще мы, люди, куда-то идем и что-то ищем? Космос над нами, он ведь не просто фон, не декорация к нашей суете. Он давит на нас незаметно, но неотвратимо, как гравитация, что держит нас на этой планете. Мы дети звезд, в буквальном смысле. Каждый атом в наших телах когда-то родился, в их полыхающих сердцах. И все же мы забыли об этом. Мы строим города, расписания, планы, как будто можем укротить эту необъятность, подчинить ее себе. Но вот я лежу здесь, под Буддой, и чувствую, как все это рушится. Мое сознание растворяется в шуме ветра, в запахе сырой земли, в ощущении собственной малости. И это не страшно, это освобождает. Кто мы вообще такие? Зачем мы здесь? Тысячи лет мы задаем эти вопросы, и каждый ответ — лишь новая тропа, ведущая в еще больше лес загадок. Может, мы ищем смысл там, где его нет, потому что боимся пустоты? А может, смысл не в том, чтобы найти, а в том, чтобы идти? Я путешествую не ради комфорта. Удобные кровати и горячий душ оставьте тем, кто хочет спрятаться от мира. Я ищу то, что ломает меня, что заставляет сердце биться чаще, а разум замолчать. Лечь под Буддой, на голой земле, без стен, без иллюзий — это не просто ночевка, это вызов. Вызов всему, что я думал о себе, всему, что мне навязали. Мы путешествуем, чтобы потеряться. Не в картах, не в городах, а в самих себе. Космос смотрит на нас сверху, равнодушный и вечный, и шепчет: «Ты — песчинка, а песчинка живая». И в этом парадоксе вся наша суть. Мы ничтожны, но способны видеть эту ничтожность, чувствовать ее, размышлять о ней. Лежа здесь, я понимаю, что не Будда учит меня молчанию, а я сам учусь у него, учусь быть с миром, а не против него. Мысли текут, как река неподалеку, то бурные, то тихие, но всегда живые. И знаете, если вы слышите меня сейчас, где бы вы ни были, в бетонных джунглях или в мягком кресле с чашкой чая, спросите себя, когда вы в последний раз чувствовали себя такими маленькими, чтобы стать по-настоящему большими? Когда вы выходили за пределы того, что привычно, что безопасно? Путешествие — это не билет на самолет и не красивая фотография в соцсетях. Это когда ты позволяешь миру разбить твои ожидания, потом собираешь себя заново, уже другого. Лягте под звездами, под деревом, под чем угодно, что больше вас самих, и послушайте. Не ушами, душой. Может, вы не найдете ответов, но вы найдете вопросы. А вопросы — это уже начало пути. Я лежу здесь, под Буддой, и не знаю, куда пойду завтра. Но я знаю, что пойду, и этого достаточно. А вы? Пойдете ли вы не ради цели, а ради того, чтобы просто быть? Быть с миром, с космосом, с собой. Лягте на землю, вдохните этот день, и пусть он вас изменит. В общем-то говоря, висел я под этим Буддой где-то 2 часа. Успел записать для вас небольшое философское размышление о жизни, о смысле. Много думал, о чем угодно, но только не о визе. И что вы думаете? Буквально после того, как я записал этот философский спич, захожу на сайт и вижу, что виза пришла. Может быть, все, что нужно было сделать, это прийти в этот буддийский монастырь, освободиться от лишних мыслей о бюрократии, о коррупции, и просто поваляться и пофилософствовать. В общем-то, для меня это был очень крутой урок. Я понял, что бессмысленно было тратить свою энергию на постоянные мысли о том, дадут ли мне визу или не дадут, и когда же ее дадут. Нужно было просто лечь, расслабиться, принять эту реальность и просто наслаждаться ей. И как только я это сделал, по волшебному велению, виза сразу же пришла. Это удивительно, друзья. Я не знаю, как это работает, но как-то это работает. Так что поздравьте меня! И у меня есть 3-месячная виза, и теперь я счастливый. Могу возвращаться обратно во Вьетнам, в Хайян,
и приступать к монтажу этих видосов, конечно же, которых я наснимал немало. Время 3 часа дня, сейчас самая сиеста. Сейчас подумаю, каким образом я буду добираться до Хаяна. Обратную дорогу, друзья, снимать точно не буду. И так уже много было сказано, много было показано. Еще раз завершу это лаосское приключение. Благодарю, друзья, за то, что смотрите, за то, что слушаете. В общем, да вообще за все просто. Благодарю за то, что поддерживаете. И спасибо большое тем, кто подписан на мой телеграм-канал. Собственно, кто в лайве со мной был в этом путешествии, потому что там я делюсь кружочками и видосиками. Спасибо вам большое за поддержку, куча комментариев, куча мыслей, идей. Ну и в целом-то уже все я сказал, то, что хотел. Единственное, что могу добавить, классическое «Люби, добра, счастья и света». Друзья, не забывайте побольше путешествовать, выходить из зоны комфорта хотя бы иногда, потому что блин, это реально отрезвляет, это реально освежает и что-то делает с мозгом. И вот это что-то, это очень круто. И не обязательно для этого отправляться в какое-то дикое лаосское путешествие автостопом на неделю. Я думаю, достаточно даже просто выйти на природу наедине с собой или со своими близкими. Еще раз всем всего самого лучшего. Ну а я отправляюсь домой. Спасибо, друзья, за то, что пишете комменты, ставите лайки, за вашу поддержку. Благодарю. Ом намах шивая, ом мани падме хум. Скоро увидимся. Пока.